Додаткові проценти до депозиту, безкоштовні сервіси та навіть щомісячна зарплата. Такі акції програми лояльності готові запропонувати клієнтам українські банки. Але як дізнатися, чи вигідні вони і як їх перевірити? Прямо зараз, як завжди, підкаже наш народний банкір. Спонсор показу, перший український міжнародний банк. Максим 36 років Запоріжжя відкрив депозит у банку. Менеджер повідомив: якщо переукласти угоду, ставка може бути більшою. Рекомендував відкрити більш дохідний депозит. Мовляв, зможу взяти участь у акції і отримати від банка додаткову зарплату. Максим запитує народного банкіра, чи є подібні програми і чи варто вірити. Максим, так называемые программы по лояльности в банках есть. Они создаются специально для того, чтобы предоставить клиентам дополнительные возможности. Давайте вместе сначала посмотрим, какую выгоду получит клиент, который разместит депозит. Первое. Это высокие ставки. Хотя сейчас они начали постепенно снижаться, надежные и стабильные банки еще предлагают ставки до 25% годовых. Второе. Дополнительные инструменты, которые делают наши платежи удобными и комфортными. Например, когда вы открываете депозит, банк бесплатно открывает вам еще и платежную карту. Вы получаете доступ к интернет-сервису, где дистанционно сможете оплачивать коммунальные платежи, страховку, пополнять или снимать деньги с депозита. Это удобно и выгодно. Максим спрашивал, может ли ставка быть выше. Например, у вас есть срочный вклад, а вы хотите открыть еще один депозит, но уже с свободным доступом к деньгам. Сделайте это в одном банке. В результате ставка по новому вкладу может быть выше на, например, полпроцента. Это так называемый бонус за лояльность. Его можно получить при оформлении вклада на новый срок. Вы спрашиваете, можно ли доверять акциям, которые проводят банки? И ответ простой если вы можете проверить, да, конечно. А проверить это просто. Сначала внимательно прочитайте условия акции. Обратите внимание, есть ли там уточнения или сноски. Это важно. Акция должна быть максимально понятной и прозрачной для клиента. Если это розыгрыш дополнительных денег от банка, банк проведет его публично. Вся информация о месте и дате розыгрыша или условиях акции должна быть на сайте банка. Результаты можно проверить. Ведь для стабильных и надежных банков доверие клиента – это самый важный показатель. Пусть ваші деньги спокойно приносят доход. Спонсор рубрики «Народный банкир» – первый украинский международный банк.